Так, я все придумала, я все придумала. Сейчас все как расскажу тебе. Ох, хашиш самой. Так, я все придумала. Кто здесь главный? Ты здесь главный? Ну, мог быть я наиважнейшим, да? А, хорошо. Ну, тогда я тебе все и расскажу. Ну, давай. Значит, так, для успеха нашего проекта вам нужна я. А я? Ну? Это уже 95% успеха. 95%? Чекаво. Ну да, хотя маловато будет. Это уже 99%. О, 99%. Да, а дело за мамой. Ну, раз ты главный, значит, ты построишь мне театр. Театр? Який такий великий, як в Москві, так? Я хочу там большой називати, так? Большой. Великий московський театр, так? Да ну, ну що ти, ну який там большой театр, ну що ж там? Да. Ну зачем? Зачем вот нам платить конкуренцію? Вот зачем? Вот зачем это надо? Они еще мне завидовать начнут, вот еще всякие там... Гвозди добудут в рыцарь. Да, козни начнут мне всякие строить, там скажут, что я там у них этот главный... Конкуренция, да? Конкурент, да, не-не-не-не-не, я как-нибудь... Ты так, свой, хочешь театр, так? Хочу, да. Який? Домовый, так? А какие будут варианты? Но у нас в СМІ іних нема, бо ми в рамках домових, і тільки можемо домови збудувати. Ну, мені втрає вполне. Ну, а ви ж були такі театри вже в історії? Ну, треба подумати. Наприклад, в 12 веку був театр Камішібай. Камішібай. Камішібай? Камішібай. Камішібай. Камішібай! О! Ага! Ну, розпространяли його буддисти мніші. Ну, а później zapomnieli o tym teatrze na długie, długie lata i dopiero się obudził on w czasach no, XX wieku. No, no. Popatrz. Popatrz, jak to wszystko wygląda. O, смотри, коробочка какая-то. Tak, pudełeczko z teatru Камішібай. A co tam внутри? A w środku opowieści. O, смотри, тетенька какая-то. No tak, na przykład taka pani. No, historie mogłyby być oczywiście różne, to zależało od twórcy. А, вот смотри, там мультик нарисованный, точно. Так, там образок изнарисованный. И покрученням коробки история ще переміщала з місця на місце. А то творця, патрз, творця театру Камішібай, а он в руках, видиш, такі дерев'яні палички. Он перед спектаклем брал ті палички і дуже голосно ними стукав о себе. Слушай, так это же вот так, надо зрителей привлекать, ну правильно, ну молодцы же. А переміщаються творці на роверах, на звичайних роверах. Видиш? Ага, ну прям ну настоящий театр на колесах. Так, причепляють до багажника від роверу те своє пудалечко. Там, видиш, там в скринечках, в шуфлятках са ще додаткові історії, оповісті. Бо творця мог мати кілька спектаклів зі собою одночасно. І теж видачі. Геніально. Видиш дерев'яні палички. А то ж сучасний театр Камішібай, який можна собі купити. Если ты ленива и не хочешь его делать. Ну да, это уж совсем. Если ты сам готовый к истории, все. А, интересный такой факт о театре Камішібай, что в определенном моменте на улицах Японии занотовано 50 тысяч артистов. Воображаешь себе, если это умножить с количеством видзов, детей, которые их оглядали, то выходит 5 миллионов видзов. Ух ты! Воображаешь себе, 5 миллионов видзов оглядано так, тут, ну, спектакль. Так? Ти-то да. А, мажені для творці, так? Ну, видиш, наприклад, такий театр був. Ух ти, слушай, ну це ж дуже здорово. Угу. От, як ти сказав Камішібай? Камішібай. Камішібай. Вот, Камішібай. Камішібай. Да, вот так. Только вот я смотрю, они там что-то там на велосипедах ездят, и ты что-то об этом рассказывал. Ну так, на роверах, так, на велосипедах, там по улицам ходят. А при чем здесь домашний театр тогда? А. Ну. Ну ясно. То чекай, а еще были, видишь, есть такие, есть театр о мороженое название. Например, по-английски еще называют Toy Theater. Toy Theater. Театр игрушек. Ага. По-русски, а по-польски театр забавок. Ну, або просто театр паперовый.
No. Театр. Бумажный театр. Так, а театр, откуда он такой? Театр папироды. Ух ты, это же настоящий большой театр, как в Москве. Nie, on nie jest prawdziwy, on jest wykonany z papieru. Ale rzeczywiście to jest taka mała kopia prawdziwego teatru. Gluszy, очень похож. No, bo twórcy starali się kopiować takie teatry, jak widzieli, do jakich chodzili. To jest takie okno, standardowe okno barokowej sceny teatralnej. Popularność swoją teatr miał, no, w XIX wieku. I wtedy twórcy spotykali się w domach, często w bogatych domach, zwłaszcza na początku, dlatego widzisz, te sceny tak ładnie wyglądają. No, настоящие художники, tak, профессионалы просто. Профессионалы, i swoim dzieciom, swoim kolegom no. prezentowali początki spektakli, albo powieści. A tutaj widzisz, patrz, co to są sceny. Aha. Za kulisy, przekłada się różne sceny, okna sceny teatralnej. Prawie jak w prawdziwym teatrze dużym, widzisz? No to prawda, no nadal, no. że kaka. A tutaj na przełomie XIX-XX wieku zaczęto już drukować gotowe formy scen i lalek i dzieci mogły sobie już wycinać. Oj, смотри, смотри, это же настоящие куклы, смотри! No. No tak, to już teatr papierowy, ale lalki są już tutaj wykonane, to jest technika marionetek sycylijskich. A tu widzisz, chłopczyk pokazuje spektakl dzieciom. Tak? Słuchaj, ja też tak chcę. Слушай, и правда, я вот тут подумала, оказывается, не надо так далеко ходить, в Японию, там, во Францию, вот в Сибири же есть театр, он же настоящий, домашний, как раз тот самый театр, который построен был волшебными, гениальными руками, это театр Владимирин... 2 плюс Ку. 2 плюс Ку, театр Владимира Захарова. Да, это театр, в котором я родилась, и кто, если я, сможет о нем все рассказать? Итак, значит, это театр... Слушай, przepraszam, чему ты? Czyli to ja powinien o nim mówić, ja tu jestem przecież główny, tak? Najważniejszy jestem, tak? No konieczne, to główny, dlaczego ty всегда główny? Ja robiłaś no to, ty sama powiedziałeś, że ja głowina. Jestem główny. Nie, no przepraszam bardzo, ja jeździłem tam i z tego powodu ja jestem w Rosji i ja mam pełne prawo, żeby... Nie, no przepraszam bardzo, ja mam naprawdę prawo największe, żeby tutaj, żeby opowiadać o teatrze, żeby mnie zachowali. Jak to, ty sama mi nazwała, że jestem główny? Nie, ja będę ja. Jestem ważniejszy ciebie, rozumiesz? Tak, wszystko, хорошо, ладно, хорошо, давай мы сейчас с тобой все это обсудим i potem решим, что рассказывать. Что не рассказывать? Ладно, все.